Всем привет, товарищи подписчики. Начинаем новый рейс. Мы уже в пути. Загрузились на Казахстан. Поедем через Омск. В Омске выгружусь и поеду в Казахстан. Еду не один, с матерью. В Казахстан, потому что надо будет отвезти диван, соленье, варенье. Ну и так, по мелочи. А в Омск попутно груз завезем и поедем дальше. Ну а мы пошли обедать в кафе. Покажу маме, где я обедаю, как я работаю. Вот такие вот дела. А, ты на этот? Я на этот. На ютубчик. На ютубчик стоим. Который в России больше не работает. Где мы стоим? В Ауструме стоим. А это где вообще сказано? Ауструм. Это Это- что-то на каком-то другом языке. Это где-то в жопе, блядь. Вот если бы я не уехал бы, допустим, из Ульяновска, с Тулы бы в Ульяновск приехал. Мы же в Ульяновске еще не встречались, в Омске встречались, в Ульяновске нет. Надо как-то по-любому тоже По-любому. погудеть. 100%. Всем доброе утро. Вчера ничего не снимал, все как обычно, тот же самый Урал. Встретились с Мишанькой из Омска, Романов 93. Добрались мы с мамой до Златоуста, короче, легли спать. Холодно, капец было. На улице плюс 5 градусов, уже пришлось автономку даже включать. Но как вылезло солнышко, так сразу потеплело. Что мы заварили чайничек. Сейчас перекусим, небольшой завтрак. И поедем дальше. Вот. Солнышко вылезло, стало потеплее. Днем тепло, ночь холодные. А, кстати, сегодня 1 сентября уже. Вчера был праздник, День дальнобойщика, последняя суббота августа. Всех с праздничком, товарищи, кто меня смотрит. Погнали дальше. Заезжаем в самый суровый город России. Челябинск. На заправку заедем, заправимся. Газ Впереди закончился. камера на 60. Из Ульяновска проехали 1085 километров. Потом заедем на ленту. Проведаем моего товарища Ульяновского. И поедем через город в сторону Кургана. Добро пожаловать в Челябинск. Почему здесь этот герб у них? Как его там? Верблюд. Почему? Вот, заехали на ленту товарищу моему. Мы тут гречку в чайнике варим. Тушенка. Салат. Долго мы до Омска будем ехать. Очень долго. Прям как дома. Обед готов. Лепешками тут где-то. Оба-на, оба-на. Это что такое? Что за кабель попер? Ну вот мы наконец-то и доехали до Омска. Сейчас разгрузимся. Осталось 20 километров. И поедем в сторону Казахстана. Доехали мы до Казахстана.
на границе снимать нельзя было. Темно уже, ночь. На обратном пути днем поеду, поснимаю днем. Как всегда, Ленина закрыта. Перекопали. Каждый год что-то делают. Рядом школа. Не школа, а мектеп. Ты еще не забыл слова. Пожалуйста. Есть новый маршрут. Едем. Какой новый маршрут? Я здесь маршрут знаю. По старому. На гараже жарим шашлычки. Идет дождик. Сделали вот такой вот навес. Папа шашлык режет. Лайфхак, как разогреть быстро уголь. Берешь вентилятор и вот так вот. Такая вот погодка мерзкая выдалась. Но нас это не останавливает. Ну чё, пошел процесс жарочки. Через экран, наверное, вкусно пахнет, да? Что, друзья, вот мы в Казахстане. 4 дня я пожил у родителей. Снова уезжаю в Россию. Заправляемся на заправочке 92-м. 92 по 201 тенге. 201 это примерно 40 рублей. 41, потому что курс не ровно 5. Ну, 40 рублей, грубо говоря, 92 это вообще хорошо, дешево для России. Сейчас поедем еще газом заправимся на выезде из города. Газ здесь по 17 рублей, 85 тенге вроде. Короче, как-то вот так вот. Погода здесь была ужасная 2 дня. Дожди лили прям конкретный, ветер. Сегодня вот сухо. Доберемся сегодня до Омска, надеюсь, на границе. Не знаю, что как будет там, долго-недолго. Надеюсь, что быстренько пройдем. Вот 60 литров, 12 тысяч 60 тенге. Поделить на 5, 40 надо. 60 тенге есть. Вон у меня отец на машине сопровождает меня до выезда из города. Тут 300 километров до границы. Я уже буду там, в России. Ну вот, почти на выезде. Гребаный экибастуз. Вот 81 тенге вроде газ. Вот заправляемся. По 15 рублей газ выходит. 81 тенге. А в России 30 стоит уже. В 2 раза дороже. Офигеть можно. 175 литров на 14 186 тенге. Дешево, дешево. Ну все. С батькой попрощались. Мамка на работу утром ушла.
Поехали. Lexus. Давай. До дома, до хаты. Вон там где отвалы. Самый большой в мире угольный карьер по добыче угля. Нигде-то больше карьеров нету. В глубину вроде 300 метров или 350. Сейчас выйдем на автобан, на платочку до Павлодара. 130 километров, ну и там еще 200 нам до границы. Вон там Стелла, Экибастуз, роторное колесо. Заезжать уж не будем, поедем потихонечку дальше. Экибастуз, все, пока. Астана, Павлодар. Сейчас. Да, едем по быстренькому, наверное, до Павлодара. В этот раз ветер вроде сейчас в спину будет. А когда ехали сюда мы с мамой, капец, ветер в харю. Машина 60-70 ехала. Наваливаем по автобану. Соточку. Идем. Ветер в спину. Вообще нормалек. Как правда на Лексусе едем. Кайф вообще. Напрягает одно, что сейчас автобан закончился, начался населенный пункт. Здесь знак 60. Значит, надо ехать 60. Вроде что, какое-то превышение есть. По-моему, 70, что ли. Ну, нафиг рисковать. Мы на российских номерах. Лишние проблемы нам не нужны. Поедем спокойненько 60. Павлодар. Добрались. Едем потихонечку. Сейчас здесь ограничение 40 будет. Мост через Иртыш убитый. Ближе к границе появляются какие-то хоть кусты. Там вообще вон вроде где-то вдалеке лес даже есть. Природа меняется. Почти все, подъезжаем к границе. СМС-ку прислал Теле2. Вы находитесь в приграничной зоне. Хоть бы там очереди не было. Если очередь будет, может часа на 3-4 пролетнуть. Вот я и на границе в очереди. Машин где-то 6 впереди. 6 запустили. Не знаю, сказали, говорит, быстро пройдете. Талончик взял. Стоим. Ожидаем. Вот и граница пройдена. Буквально часа на, 2 где-то, около 2. Чайничек. Сейчас покушаем. Мама приготовила там курицу, сало, колбаски. Навернем. Стоим вот после границы. И дальше в путь до Омска. Уже темнеет. До Омска доберемся. Там, наверное, буду ночевать. Вон там граница.
домой. Ну вот я и в Омске. Заезжаем. Сейчас на стояночку. Время здесь местного уже 11 час. Поспим до утра и завтра поедем в Екатеринбург. Загрузка во вторник одна есть. Еще что-нибудь найти? Надеюсь, что фартанет. Покидаем мы город Омск. Утро у меня недоброе было. Сейчас маленько расскажу. Снимать не стал, весь на нервниках. Короче, проснулся. Заводить машину, а она не заводится. Открываю дверь, а насос не жужжу. Зато вчера в Казахстане полный бак залил для насоса, чтобы он там в бензине купался. А он, короче, сказал: да нафиг мне твой бензин, мне без бензина было хорошо. Работал я, ты меня тут залил и все. Ну и, короче, пробовал на газу завести, на газу принудительно никак не могу завести. Не знаю почему, в интернете лазил, как на 4-м поколении завести, но не получается. Согрел чайник, попробовал этот датчик температуры облить горячей водой, тоже не получилось. Последний вариант — менять насос, залазить в бак. Снимаю насос, ну как всегда, болты-то вроде нормально открутились, потому что я уже их переделывал. Моторчик поменял на другой, все, машина завелась. Давай вставлять кольцо с резинкой. Резинка вся растянулась, дырки не совпадают, кольцо выгнулось, короче. Ёпарасоте. Поехал в магазин, здесь кольцо нашел, резинки нет вот этой вот снизу, которая под кольцо ставится. Я говорю: как резинок нет? Вот тут уже, говорю, бензин сочиться будет. Нет, это прошлый век. Я говорю: что вы тут мне втираете прошлый век? Говорю, в Ульяновске, говорю, у нас все есть, говорю, резинки и все на свете, а у вас тут нет. Ой, короче, кое-как без резинки поставил, дырки не совпадают, кольцо разогнулось, погнулось, испсиховался весь. Ну, вроде кое-как закрутил, короче, главное до дома доехать, и все. Уже мне это переделать надо, этот бак, либо какой-то другой поставить, либо что, не знаю, постоянно родные болтики на 8 вообще срываются, когда они там начинаешь откручивать. Надо какой-то другой алюминиевый поставить, дорогой, либо пластиковый. Короче, вот как-то так. Недоброе утро, время уже 10, я проснулся в 6 по Ульяновскому, здесь было 8, а уже время 10 по Ульяновскому. Я 4 часа просто потерял на эту фигню. Мелочь, а капец как долго это все делать. Просто не попадает ни туда, ни сюда, ни болт, ничего. И, короче, все. Уезжаем. Прикольно, да, смотрится? Тюки запаковали в белую пленку. На зеленом поле белые тюки. Пробка перед Тюменью. Все едут домой в воскресенье. Толкаемся. Навигатор показывает 6 километров. Вон обочечники лезут. Их не пускают. Тюмень пройдена. Заправились газом по 24,50. Конечно, не как в Казахстане по 15, но все-таки 24,50. Это еще со скидкой за наличку. Двигаемся пока дальше. Время почти 9 по Ульяновскому, здесь 10.
Пресс показывает час ночи. Там будет 2. Не знаю, дотянем, не дотянем. Может быть, где-нибудь лягу спать. Погода испортилась, дождик, асфальт мокрый, ничего не видно. В такую погоду ехать вообще ужасно. Вон там молния сверкает впереди. Привет всем. Добрался я почти до Екатеринбурга вчера. На стоянку запарковался. Сходил с утра в душик. Позавтракал. Что-то заметил, какая-то странная погода. В Екатеринбурге вон там 20 километров осталось. Здесь вот так вот вроде облачное солнышко. А там вот полоса такая дождливая как будто. Кстати, на стоянку заезжайте, талончик дают, тромкашка, завтрак бесплатно. Чай, кофе уже сами берете. Все, поехали на ленту рыбачить. Покидаем Екатеринбург. Загрузились. Одну загрузку я уже еще в Казахстане был, забрал. Вчера еще одну. Железный бак. До поселка Кошки, Самарской области. Время обед. Перекусили. Едем в сторону Мяса Златоуста. Потому что через Ревду там капец какая пробка. Я забил навигатор, получается 960 километров до Кошек. Показывает 14 часов 20 минут. Забил до Уфы через Ревду, показывает 10 часов до Уфы. Просто капец. Нереально, там не знаю, когда сделают это все. Просто там гор поменьше. Если через Ревду ехать, через Михайловск, Кропачево сразу выскакиваешь. А здесь сейчас придется ползать по горам. Златоуст и Рязань. Как-то так. Тяжеловатенько едем. Впереди на аварийке там едет. Что-то у него капец там дымит. Что-то у него случилось. Златоустовский подъем. Затяжной. Можно у вас взять интервью? Ты чё пролетел, блин, мимо меня? Где, блядь, ты стоял? Чё меня снимаешь? Камеру вырубай нахуй! Всем добрый день. Заехали мы в Сергиевск. Выгрузка у нас в Кошках. Поедем по хреновой дороге. Не как обычно через Красный Яр. По нормальному асфальту. Но здесь на 40 км короче, но асфальт сейчас будет впереди просто ужаснейший. Особенно перед кошками, там где нефтебаза. Попозже подсниму. Будем ехать на первой передаче. Время 10. Вчера я выехал где-то в обед из Екатеринбурга. Движемся нормально. Урал тоже нормально прошли. В Октябрьском я поспал. На улице жаришка, капец вообще уже. Сентябрь. Бабье лето, наверное. Вот она, Фиговская дорога пошла. Но это еще более-менее. Пока что. Здесь в основном одни газовозы, нефтевозы, бензовозы ездят. Всю дорогу ушатали, а делать ее не хотят.
Как бы было вообще шикарно, если бы ее сделали здесь. Минус 40 километров и сразу в Сергиевске выскакиваешь. А так через Красный Яр быстрее получается, чем здесь. Здесь ты едешь 40, ну где-то 60. Но то получается. По времени получается как бы там даже быстрее, чем здесь. Но ничего не поделаешь. Выгрузка в кошках. Так-то можно было и со стороны Красного Яра заехать. В Кошки заехать, потом на развилке. Но нет. Поехали мы здесь. Легких путей и ищем. Вот это как на козлике здесь. Тудух, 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 тудух. О, нефтянка. Сейчас вот после нее пойдет ужасная дорога. Здесь еще вот более-менее хоть 60 можно ехать. Вот она здесь вот. Все сейчас протрясет. Как бы вроде ям нету, но тут бугорки такие вот они заделали, как бы. Но дорога ужасная. Вся промятая, продавленная. Как будто трактора здесь ездили, пшеничные еще вон тоже. Вот и кошки. А где собаки, да? 9 км. Разгружаем бак и едем в Ульяновск. Вторая выгрузка там возле моего дома. Приехали здесь. Типа какой-то строечки, что-то. Это водонапорная башня, что ли? Бак для воды. Ну, как всегда, монтажка у меня падает. Вот он такой здоровый. Вроде никуда не уехал. А нет, маленько сместился. Ждем кран. Позвонил за 2 часа, что я приеду. Могли бы оперативно все это сделать, но жди, говорит, пока кран подъедет. Я говорю, офигенно, говорю. Поверните направо. Ну все, выгрузка прошла успешно, быстро, оперативно приехала. Через 200 метров Кран приехал. поверните налево. Или я уехал. Впереди несколько лежачих полицейских. Едем в Ульяновск выгружаться. Lexus дома. Добрались. 2600 километров пройдено. Из Казахстана еще 144. День добрый. Мы на мойке, моем машину после рейса. На этом рейс Казахстан завершен. Всем спасибо за просмотр. Ставьте палец вверх. YouTube что-то уже перестал работать, кстати. Надо переходить на другое что-нибудь ВК-видео. В скором времени, наверное, буду туда переходить. Создавать группу ВКонтакте и видео туда будем выкладывать. Подписывайтесь на канал. Всем пока.